Вот делаем лучший день подписчиков. О, смотри. Ведем его в батутный. А, чё? Смотри, загорелись. А, ну да. Будь здоров. Чё ты чихаешь, ты больной? Фу, иди нахуй. Аллергия, блядь, что тебе? А, сори. Я думал, ты болеешь просто. Бля, кстати, вот я пиздец боюсь. У меня же ебануто мощная аллергия А что? на цветение. Он заебал. Сопля у меня. На что у тебя? На У цветение. меня тоже. У меня пока не пробудилось, видимо. Будь здоров. Считай сейчас, сколько он чихнет за весь стрим. Фу, у тебя сопля еще Не вылетает, знаю, чел. Но я тебя специально буду снимать. Нет. Так.